Кулаком забор снимаешь? Конечно. Рома, нас снимает. Сонечка, здравствуй! Не зря я был пожарником. Какой я сильный! Я бросаю целый забор! Опа! Рома, ты слышал? У них не самый лучший мужчина на свете, а я. Приехали мы к Сонечке, разобрали весь забор, а собирать когда будем, даже не знаю. Наверное, завтра. Сегодня точно собирать его не будем. Потому что сегодня прикольный, хороший костер. Пионерский называется. Ну все. Это я, Роман Васильевич Быков. Повтори то, что я сказал. А что ты говорил? Что труд облагораживает человека. Труд облагораживает человека. Как дальше? Гёте сказал, что труд – это отец всех удовольствий. Ладно, короче, сам говори. Я как помочь. Говори напоследок, пока я ем. Я глухонем. Давай, Ромочка. Сонечка, шурки у нас походу горят. Ну у тебя здесь так осень, вот, осенью так прикольно. Блин, я здесь жил бы, не знаю, самоуверенно, честное слово. Вот клянусь, блин. Здесь столько ходит всяких молодежи, что ты можешь так. Всяких Я бы молодежь, шлагбаум поставил бы, наверное, блин. Тепло такое идет. Ничего не с ноги, короче. Друзья, а может нам с тобой скоро сюда шум горел, да? Вот так вот, давай. А потом он обломается, выйдет. Видишь, большие дома? Ага, да. Ну это Нигде какой-то больше не горит. магазин там, да? Гулять пойду сейчас. Давай. Поставить. Внутрь. О, красота была. Ты такой здесь ехать. Все равно сюда далеко вообще. Дома, допустим, там уже будет.